Есть языки, в которых двойное отрицание становится согласием. Есть языки, в которых двойное отрицание так и остается отрицанием. И нет ни одного языка, в котором двойное согласие стало бы отрицанием. Голос задней парты. Ага, конечно. Женщина живет с мужем, проблемы у нее, он храпит. Адски храпит вообще, ну просто до развода. Ну, к врачам ходили уже там, операции делали, вообще кошмар просто. И соседка говорит: слушай, Галь, ну сходи к дяде Васе, он печник, он плохого не посоветует. Она говорит: а что он? Он всем помогает, ну сходи к нему, ну что ты, ну. Она говорит: ну ладно, последняя надежда. Приходит: дядя Вась, вот я привезла водочки вам, огурчика привезла, помоги, муж храпит. Он говорит: ой, дур ты баба, он у тебя когда спит-то, ноги скрещенные у него. Она говорит: ну да. Ну ты ноги расставь, и все, и не будет храпеть. Она говорит: сука ты, дядя Вася, у меня горе дома, а ты такую хрень мне советуешь. Приходит, а он рядом лежит, упивается. Она думает: ну господи, ну сделай, как он советует. Раз оставила ноги, он так перестал храпеть. Она ему свела, он... Она, значит, подарки дорогие, коньяки, конфеты прибегает к дяде Васе, говорит: дядя Вася, ты бог, все тебе объясни. Он говорит: от баб ты дурная, я ж печник, я знаю. Смотри, ноги расставляешь, падает, жопу закрывает, тяги нет. Когда на необитаемом острове грузин и Моника Белуччи, они ухаживают, все, ухаживает, а она к нему подходит и говорит: ну что делать, мы теперь с тобой муж и жена. Все, стали они вместе жить, поживать. Он что-то месяц счастья, второй месяц счастья, третий месяц подходит к нему и говорит: ты меня любишь? Она говорит: да. Я тебя прошу, пожалуйста, можно одень мою кепку? Он говорит: пожалуйста. Пиджак мой одень, пожалуйста. Взял углем ей небритость, так немножечко нарисовал. Он говорит: Ираклий, ты не поверишь, кого я ебу!